У нас на нашей дружной даче пополнение. Вот такой красавец, старичок, видимо, Бимка. Нам его привезли из Малой Катериновки. Там сейчас боевые действия идут, там неспокойно, собачке страшно. Поэтому мы ее приютили пока у нас. И вот рыжие друзья. Будет кому с ним поиграть. Он пока еще боится, пока должен освоиться. Да, Бимка. Да, Бимка. Вот такая собака.